стихами и цитатами мы поговорим о наших чувствах и поймем, как научиться ждать. В этом видео вы услышите несколько стихов и цитат, а в завершении видео услышите стихотворение Эдуарда Осадова «Я могу тебя очень ждать». Изучая грамматику в школе, вы тогда не могли еще знать, что среди всех известных глаголов самый трудный глагол есть – ждать. Ждать рассвета бессонной ночью, чтобы солнце коснулось лица. Ждать того, кто тебя ждать не хочет. Встречи ждать и разлуки конца. Ждать ответа, надежд не теряя. Быть сильнее от этих надежд. Пусть в своем ожидании не знаешь, будет «да» тот ответ или нет. Ждать порой ради чести и долга. Каждый ждет что-то в жизни своей. Ждать непросто, ждать трудно и долго, но дождаться гораздо трудней. Страшнее всего ждать. Ждать и верить, что тебе улыбнется удача. А когда этого не происходит, ты оборачиваешься, смотришь на свою жизнь и думаешь, что действовать уже поздно, и проводить остаток своего времени в депрессии и мыслях о потерянных возможностях, теряя их вновь. Ждать мучительно, забывать больно, но худшее из страданий – не знать, какое решение принять. Терпеть не могу это состояние, ждать как будто уже нечего, а все равно ждешь. Устаешь ждать, но насколько хуже было бы, если бы ждать стало нечего. Мы забыли, как нужно ждать. Это почти забытое искусство. И наше величайшее сокровище – это быть способными ждать подходящего момента. Я хотела тебя ненавидеть и не знать, как твои дела. Я боялась тебя увидеть, я боялась, но так ждала. Ждать – это самое трудное. Я решила, что вообще ничего не буду ждать. Ничего и никого. Мне и так хорошо. Без всех. Просто жить. Просто для себя. Просто свое удовольствие. То, что суждено, придет само. Мужчина действует, а женщина ждет. Такова судьба. Но порою ждать куда тяжелее, чем действовать. Счастье приходит к тому, кто умеет ждать. Да, конечно, только смотри, не просиди всю жизнь в зале ожидания. Умеющий любить умеет ждать. Однажды ученик спросил у мастера, долго ли ждать перемен к лучшему? Если ждать, то долго, ответил мастер. Очень многие люди всю неделю ждут пятницу, весь месяц праздника, весь год лета и всю жизнь счастья. А нужно радоваться каждому дню и наслаждаться каждым мгновением. Я ждала свой счастливый день, 18, когда весна распускала в садах сирень, а душа не давала сна. Я грустила и все ждала. Но когда же мой день придет? Вот и свадьба уже прошла. Я креп на озерах лед. Я ждала свой счастливый день. Все никак не могла понять, почему же другим не лень все сегодня, с утра менять. Ведь погода совсем не та, и чудес по прогнозу нет. Спит, который уж год мечта, постарев на десяток лет. Я ждала свой счастливый день. Суматоха, дела, семья. Впереди выпускной детей. Гляну в зеркало. Я не я. Где же девочка та во мне, что любила сияние звезд, улыбалась своей весне? Без ответа застыл вопрос. День счастливый теперь не жду. Жаль, что раньше не поняла. Нет, не нужно с небес звезду, чтобы чувствовать, что жила. И исчезла из сердца тень. Мир наполнен любовью весь. Вот же он, мой счастливый день. Он сегодня, сейчас и здесь. Я жду тебя среди вечной суеты,
ненужных лиц и призрачных скитаний. Душа твоя придет из темноты, появится средь тонких очертаний. Я жду тебя, пока мне снятся сны, и дождь смывает долгие дороги. Там высыхают реками мечты, роняя эти чувственные строки. Я жду, пока легки в полете крылья, пока надеждою жива я до весны, пока мудра во фразах изобилия, пока кричать могу средь тишины. Я жду тебя, пока шальные стрелки отсчитывают счастье на часах и бьют в окно каштановые ветки. Вся нежность отражается в глазах. Я буду ждать тебя, но только ты приди. Судьбою прилети, ворвись, как ветер, и с пламенной любовью обними, теплом согрей, дыханием на рассвете. Я ждать готова вечность и века, стоять безмолвно у окна и двери, пока твоя знакомая рука не тронет мои тонкие колени, и мы сольемся в облако одно, в единый космос голосом столетий. И если встретиться красиво суждено, завьемся шлейфом солнечных созвездий. На грани дикого последнего дождя я буду ждать и заполнять стихом страницы и рисовать узорами стекла, роняя капельки на тонкие ресницы. Верба, рябина, трава у обочины, как же красиво, и нужного хочется. Ты не спеши предаваться унынию и гни свою, пусть неверную линию. Все приходящее пройдет даже лето, шумное, звонкое, в нежность одетое. Я расскажу, что бывает однажды. Скоро придет кто-то смелый и важный. Он украдет, он подарит надежду. Ты не спеши, одевая одежду. Главное в пору, по сердцу, по вере. Я жду тебя ровно в 5 на Венере. Я могу тебя очень ждать, долго-долго, и верно-верно, и ночами могу не спать, год и два, и всю жизнь, наверное. Пусть листочки календаря облетят, как листва у сада, только знать бы, что все не зря, что тебе это вправду надо. Я могу за тобой идти по чащобам и перелазам, по пескам, без дорог почти, по горам, по любому пути, где и черт не бывал ни разу. Все пройду, никого не коря, одолею любые тревоги, только знать бы, что все не зря, что потом не предашь дороги. Я могу для тебя отдать все, что есть у меня и будет. Я могу за тебя принять горечь злейших на свете судеб. Буду счастьем считать, даря целый мир тебе ежечасно, только знать бы, что все не зря, что люблю тебя не напрасно.